Ну, как-то так это выглядит. 1500 шурупов. И колесо готово. Часа 2,5. И 1 аккумулятор. Ну что, колесо готово к установке. Приклеили. Блять, острое, пиздец. Как-то так. Сейчас будем ставить. А вот что будет, если, блядь, этим колесом докоснуться до ноги, блядь? Ну что, как-то так вот выглядит вот эта вся поеботина. На мотоцикл уже завтра будем ставить. Там видно будет. Ну что, готово? Воскресенье. Есть желающие на пробный заезд?